Всем привет! Сегодня будет открытие номер 2. Давайте откроем первую. Какой бы нам открыть? Давайте маленький новогодний, что ли. Давайте откроем. Здесь нечему радоваться, тут фигня. Давайте тогда следующий. Какой бы нам открыть? Давайте тогда вот этот вот. Ну, давайте. Да. Здесь тоже фигня, но 1000 нормально. Вот этот, давайте еще один разочек откроем. Ой, извиняюсь. Проблема. Так, все. Давайте нет. И еще раз откроем. Так. И тут картина эльфа, которая стоит 3 золота. Вообще богатые буду. Так, и давайте откроем теперь. Ну, давайте вот этот вот откроем. Как бы не проблема. Ну, что-то лагаю немного. Так, давайте нажмем нет. Потом да. Так, да. Ну, что-то я лагаю. И вау, у нас попался болтики и кресло. Вот это да. Вообще, я прям так рада. Давайте еще раз это откроем. Давайте нажмем нет. И да. И вау, тут попался столик, который подходит к тому стульчику. Вау, так вообще классно. Теперь давайте откроем. Давайте, может, новогодний, большой. Давайте тоже нажмем на нет, потом на да. Ой. Ну, здесь какая-то фигня попалась. Даже говорить не хочу. Ну, еще один разочек. И такая же фигня, только 2 жемчужных. Тоже радоваться не хочу вот этой фигне. Нафига мне 2 вот таких стула? Так, что-то я лагаю. Так. Ну. Так, и последний подарочек. Это VIP. Давайте нажмем сразу, да? И 20 золота. И вот эта фигня. Вау. Это что такое? Комод. Вау, 20 золота. Я прям рада, тащуся. Так, и... Ну... Давайте, да. Кровать, вау, 7000. Вообще классно. Чё вообще? Да, запись. И в итоге у меня 133 золота и столько денег. Да. Если что, это был не мой аккаунт, это был аккаунт моей сестры. Так что подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока.